Вы на канале Наташенька Кучеряшенька. Наташенька у нас очень часто болеет. Да, как начала в садик ходить, сразу стала болеть. Вот папочка нас решил свозить на море, на машине. Да? Туда. Да, вот туда. И вот что мы набрали, вот хотим показать. Вот такой нарукавник надувной для плавания. Потом вот такой надувной плот детский. Сейчас откроем и покажем, что это такое. Давай. Так, Наташеньке еще купили молочко после загара. Я так думаю, очень хорошее молочко. И солнцезащитный сухой спрей для детей. Мне кажется, спрей все-таки лучше, чем обычные крема, которые неудобно наносить. А так побрызгал и удобненько. Так, еще у нас есть что это? Это термосумка. Да. Так как Наташа у нас не пьет ни газировки магазинские, ни соки вообще не пьет, только домашний морс там. Нет, это мазаться. Вот открываю, покажу, какая у нас термосумка. Открываем. Здесь 19 литров. Еще есть 2 аккумулятора, которые мы убрали в морозильную камеру. Вот такая у нас большая термосумка, чтобы много-много сюда влезло. Будем делать мороженое и брать с собой на пляж. Такая у нас красивая, яркая термосумка. Да? Красивая? Давай будем эти открывать. Давай. И попробуй туда. Да? Что? Дай мама это беру. Так, открываем. Что сперва открываем? Вот это. Давай. Плот надувной детский для плавания. С 3 до 6 лет. Посмотри, какая теплая водичка. Папа будет у меня поддерживать. Да. А я буду плавать. Горчичка. Да. Так, вытаскиваем. Ой, такой он красивый. Какой цвет красивый, да? Да. У нас почти купальник такого же цвета, Наташа. Какой он большой. Да, дуем его. Давай сейчас надуем и покажем, что получится. Давай. Наташа садится на свой плот и поплыла. Куда поплыла-то? Да, еще на рукавнике покажем. Давай. Приедем. Да. Сейчас покажем, какие у нас нарукавники. Да? Вот, держи. Давай откроем. И поплыть. Да, и поплыть. Я поплыву. Вот туда поплыву. Поплывешь? Да, я. Какая ты громкая. Давай. Вот такие они. Одуем. Такого цвета. Да, одуем. Красивого. Да, одуй. Одуй. И Да. надень мне. Смотри. Поплыв. И поплыл я. Ку-ку. Вот такая у нас красота получилась Это сегодня. еще Да, это потом надуем. Сейчас это придется все спустить, потому что мы поедем только через неделю с лишним. не надо. Да. Не держи. А я... А на выходных мы покажем, какая у нас суперская палатка. Скажи всем пока. Всем пока. Пока-пока.